Здравствуйте. Сенат Павлов, здравствуйте. Документы можно ваш? Причина остановки? Проверка документов. Проверка документов? Да. Э -э мопед. Паспортный мопед. Поправим на каком основании? Вдруг он украден у вас. А. Основание для проверки документов. Я вам сказал. Основание. инспектор находится на паспорте ДПС. Так. Остановка транспортного средства. Так. Имеет право Хорошо, я согласен, что вы имеете право остановить транспортное Легу... средство. Дальше. Транспорт дальше. дальше? Душа, обязанности водителя? Чего обязанности? Передать Потому, что, документы? Обязанность рассказать, что ли? Нет, я говорю, моя обязанность передать документы да. в транспортном средства да. Механического. Я... Это не механическое транспортное средство. А что, да, Поэтому да. мопед. Да. Но, на мопеде же транспорт должен быть? Нет. А вы, когда его покупали, что у вас В Причем здесь? Когда... Ты, когда договор купли-продажи. Покажите договор купли-продажи. На, на каком основании? Как на основании? Я вам говорю, вдруг он убрать я же не знаю. Вдруг у вас ботинки украдены? Документы? Ну, да, конечно. Я покажу, не вопрос, документы. Не вопрос, пожалуйста. Что? На ботинки? Документы. Я не говорю, на ботинки да. документы покажите. Вдруг они украдены? И это может быть. А это что? Что? Ничего. Дальше вопрос. Что дальше? Скажите договор купли-продажи, не вопрос. На каком основании? Я же не сказать, на, на, каком, каком основании? основании, вы требуете от меня договор купли-продажи? На каком основании? Законом. Законом вы должны это все предъявить. Пожалуйста, статья 6 закона о полиции Хорошо. Назовите федеральный не закон вопрос, На основании которого Нет, вы обязаны назвать все, федеральный уезжай, закон давай. Все, давай, удачи так. Я Увижу свое видео, все Обяза Обязательно увидите уезжай, давай. Или ну и всем прочим Если вы не знаете законов